Рыбакит папа рисует. Доброе утро, друзья! Вы на субботнике. Меня зовут Ваня, я рисую на канале Рыбакит, и мы вместе сегодня рисуем ручками с Гамма Раши. Приходите к нам в гости почаще, если вы смотрите на ютубе, то приходите в инстаграм, там много яркого и прикольного, и все это в прямом эфире для вас. Сегодня рисуем из ручек огонь, костер большой, рисуем красным фломастером, а потом гуашью от Гаммы раскрасим. Кладем ручку вот так посерединке свою ручку и как можно шире вот так пальцы раздвинуть. Если они не раздвигаются, если они раздвинуть, здесь палочки поставить, и получится вот такой у нас. Мы рисуем огонь, костер. К примеру, мы пошли на пикник. Начинаем и обводим. Вот так вот. У меня очень большая рука, это проблема. Когда я обвожу, рука занимает половину листа, а может быть даже весь лист. Твоя рука поменьше. Эх. Было то время, у меня тоже поменьше рука была. Так, теперь соединяем. И вот это костер. Представь, закрой глаза, открой глаза, закрой глаза, открой глаза и смотри, это костер. Вообще не похоже. Да, действительно не похоже. Нарисуем здесь дровишки. Раз дровишка, два дровишка. Нужно же для костра дровишки. Что-то же горит. Деревяшки. Да, нужно. И вот так нарисуем дровишки. Они такие лежат. А теперь фломастер мы убираем, закрываем и берем кисточку. Лучше взять какую-то такую плоскую кисточку. Плоская кисточка идеально подойдет для рисования. И сейчас мы мочим и рисуем красно-желтым цветом сначала. Начинаем сверху. Желтым красим. Желтым. Сверху вниз. Раз, два, три. Раз, два, три. И у нас получается огонь. Рука желтая стала, она нагрелась, горячая. Все желтеньким закрасим. Теперь смываем кисточку, берем оранжевый цвет. Чуть-чуть макнули и уже не с самого верху, а с середины начинаем красить оранжевым цветом. Вот так. Рука разогрелась и стала еще горячее, совсем горячая. Прям обожжешься, сгоришь, если дотронешься. Но мы дорогиться не будем до нашей руки. И это уже похоже больше на костер. Похоже. А теперь берем красный цвет. И вот здесь добавляем пламя костра. Прям огромные красные мазки. Внизу ставим и рисуем их. Вот так, вот так, вот так. Вот здесь. Внизу красное, а потом оранжевый, потом желтый. Смываем кисточку. И теперь берем коричневый цвет. Коричневым цветом сначала, наверное, светло-коричневый возьмем. Так, докрасим деревяшки светло-коричневым. А теперь темно-коричневым. И вот теперь-то у нас все готово. Еще можно чуть черного добавить в самый черный, угольки черные. Вот так вот. Вау. Костер, обожжешься, сгоришь, скажи маме, не трогай, пожалуйста. Но все-таки не бойся, у нас добрый костер, у нас улыбочки есть, вот такие вот, раз. Я стараюсь веселье привести к рисованию, так что можно добавить маленькие рисуночки, маленькие улыбочки. И думаю, это здорово. Всегда веселит и радует и меня, и ребят, и я думаю, маму с папой, если они увидят. Здесь желтенькие точечки, и вместе с желтенькими точками оранжевые точки. Вот теперь-то наше творчество прям может похвастаться таким рисованием, как костер гуашью из ручки, как можно сказать, каша из топора и костер из ручки тоже. Ручка, а на самом деле мы все нарисовали сами. Даже если бы ручки не было, все равно костер бы получился. Только нам веселее так рисовать. Вот такой рисунок сегодня получился. Опять-таки подожду, пока все закончат немножечко. Я, может, спешу чуть-чуть. У тебя есть минута-две другая. Пока я подумаю, чем бы еще нарисовать наши рисунки будущие, которые сейчас я хочу нарисовать. Вот так много всего хочется нарисовать. А я не знаю чем. Гуашью я рисовал, фломастером. Чем еще порисовать? Мелками я еще не рисовал. Супер яркими фломастерами, которые необычные, тоже не рисовал. Давайте попробуем фломастерами, которые называются волшебные фломастеры. Магические они у меня есть. Я прям ими часто рисую. В последнее время мне они нравятся. Магические фломастеры. Ими порисую. Магическими фломастерами. Смотрю, много мне присылают работ.